Ну, всем привет, опять я сюда иду. Ну, вот неравнодушная к этому месту. Оно, видимо, какое-то для меня энергетически привлекательное. Ну, там мы были с Эрикой. Это воспоминания одни. Мне даже не дали к ней на 1 сентября приехать. Ну, то есть, мне надо было там переночевать, потому что далеко. Я бы просто обратно не успела. И тем более, слишком рано я бы просто не успела. Нет таких автобусов ночных. Ну, здесь спортом занимаются ребята. Классно. Пришел, развлекался. Ну, все, иду на свой любимый остров Канта. Да. По-видимому, энергетика здесь потрясающая. Все так и тянет меня сожрать эскимошку, но после вот этих всех ларингитов, непонятно каких фарингитов, пойти на качели, что ли, покататься, меня как-то это не очень. А, я же хотела покушать. Так, да пойти присесть-то. Так, тут лавочек не очень, она куда-то на солнышко. Ребятня с ума сходит. Спортом, видите, занимаются. Тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык. Большие объемные лавки. И там лавки на солнце куда-нибудь мне присесть. Ля-ля. Ча-ча. Ну ладно, походу, здесь-то посмотрим. Это безумные качели, которые мне очень понравились. Для детей и взрослых. Классно, я там качалась на них, помните? Я вам показывала. Так, может туда пойти, вот на воду? Может пойти-то? Вон, видите, там спорт. Физкультура, наверное, в школе. Или секция какая-то. Много молодежи. Так, может пойти мне куда податься, покушать. Пойду-ка я к водичке. Я тоже сидела, мороженое хряпала, а Рик катался на качельке. Пойду сяду, видит, надо. Может, куда-то ветра нет. Здесь вон трамвайчики ходят. Вид хороший на воду. О! Зеленки тут загорают. Релаксирует. Кушать здесь будет неудобно. Мне здесь релакс, хотя. Я сейчас вот здесь на вас положусь. На солнышке, на лавочке. О! Ко мне тут уже гость пришел. Сейчас я его угощу курником. Купила себе курник. И вот такой вот молочный коктейль. Вот. А что улетел-то? Буду перекусывать. Время-то уже, конечно. Ну-ка. Вот. 5 часов. Поэтому в таком прекрасном месте. Сейчас перекушу. Все-таки вытирала. Грязно. Пришлось пакет положить. Ну все. В камышах я сижу. В камышах. Приятного аппетита! Каштаны! Кепочку такую, шляпку себе купила. Просто суперскую. Красота! Мира и любви!